17 сентября, раннее утро. Вышли в угодья поискать зайчика. На открытие охоты по пушному сходили. Но зайчика мы так и не видели. Попался нам лось. И лося всю ночь товарищ мой желтый гонял. Рябчики свистят уже. Ладно. Что сегодня день грядущий нам готовит? Да, рябчики активно со всех сторон свистятся, пересвистывается. Ладно. Желтый уже ушел в палас. Рябчики пересвистываются очень активно. Вон заяц побежал. Заяц пробежал. Вот и подъем. Еще минут 7, даже 10 минут не прошло. Сначала заяц пробежал, потом собака голос отдала. Еще не мог встать спокойно, пока свистал рябчиков-то. Будем послушать. Рябчик он прилетел, испугался собаки. Рябчики по кругу везде свистят. Попереду маленько. Гон ушел далеко. На старый заяц. Собаку не слышу. Только.
Через елку он вижу. Не вижу я его на экране-то. Вот сейчас вижу. Можно сострелить на. Я буду. Не надо. Спрятался опять. Я вышел на открытое, чтобы поснимать его. Да. Желтый, видно, потерял. Вернулся обратно к месту подъема. На месте подъема сгавкивает. Это явно. Непонятно, голос отдает как по удалённому или просто по жировкам. Вот что значит летом не гонять зайца. Сейчас ему в форму приходить придется еще не одну неделю. Ладно, пойдем походим, поищем. Не может понять-то. Зайчик давно уже здесь прошел. Потеряли зайчика. Не можем найти никак. Куда-то спрятался. Давай. Очень много в лесу ягод. Рябины, сейгод. Птичкам будет раздолье.
Вот где зайка скидывает собаку. Очень умно. До сюда доходит. Здесь по свалке пробегает свалка отходов деревообработки. Она шает. Дым, естественно, охрененная помеха. Вот они привезли опилки. Поджигать их категорически запрещено, а игнорирует. Ссылаясь на то, что дождливая погода, нигде ничего не загорит. Ну, летом-то правда не горело, а вот сейчас очень поджигают, и всю зиму она горит до самой весны. Уже очень толстый слой этих опилок. Здесь когда-то жили люди. Все уже заросло лесом. Вот это лекарственная травка, называемая колган-корень. Попробую его достать. Тут он в земле. Сидит крепко. Муха. Не могу ее вырвать. Вырвал. Вот он, корень колгана, лечит желудочно-кишечный тракт. Вот его надо очистить, отскрести, высушить и заваривать. Или в этот самый на спирту настаивать можно. Очень приятный на вкус и очень полезный. Вот его травка. Цветочков, правда, уже нет осенних. Желтенькие маленькие цветочки. Зайчика мы, похоже, потеряли безвозвратно на этой свалке. Придется переместиться в другое место, поискать другого зайчика. Может, удастся, погоняем еще. День длинный, время еще немного. Да, собака только переместились. Я-то еще не успел и переместиться. Собака подняла. Там лог, начало речки.
идет-то ко мне. Отойди хоть маленько в сторону. Зайчика мы, видимо, полностью потеряли. Ягод-то много сей. Только что сейчас такой кадр потерял. Да, адреналин задавил в ушах. Вышел ко мне лось со спины. Я камеру ткнул. Так четко наснимал. На самом деле, я наоборот камеру-то выключил. Бляха-муха. Так позировал в 10 метрах от меня. Хорошо даже. Такой рожки, правда, небольшие, трехрожковые. Стоял. Вот отошел метров 10, наверное, всего подошел ко мне. Они сейчас быкуют. Дурной подошел. Я только шевельнулся и убежал. Ну, минут 5, наверное, я любовался им. Думал, что снимаю. А не посмотрел на камеру-то, что глазок-то не горит. Да, такой кадр пропукал. Ну ничего. Вперед наука. А собака, он прибегал, ничего, он потерял, видимо. Тут пашня, вон заросшая. Где-то в пашне он тут гонял и скололся. Там погавка, да, никак найти его не может. Походим еще посмотрим, обойдем. Сосна матерушая. Сантиметров. Больше метра, наверное. Хватит. Зайка погрыз веточку. Перекусил. Кормился. Осень. Осинка уже вся пожелтела, почернела, облетает потихоньку. Еще и зеленые вон стоят все. Это лось лежал. Зайчика мы никак не можем найти. Двух лосей уже подняли. Зайчика погоняли и все.
Черт ногу сломить. Все заросло. Птичек мелкеньких щебечет много на делянке. Какие-то пташки. Вороны орут. Тоже чага, гриб.